29 серпня олександрійці святкуватимуть християнське свято, яке звикли називати третім спасом, або ще горіховим чи хлібним. У серпні церква має кілька підряд свят пов'язаних з пам'яттю Спасителя, які за народним звичаєм отримали назву Першого, Другого та Третього Спасу. 14 серпня християни святкують винесення чесного дерева животворчого Христа Господнього. Це праздник, коли ми вспоминаємо що проїсходящее кожен день дуже багато років тому назад, в Константинополі в Єрусалімі, коли животворящий Хрест Господні виносили В жаркие дни лета на улице города, дабы и молились на всех перекрестках, молились о том, чтобы Господь защитил людей от различных поветрий, от различных вирусных заболеваний, от различных, скажем так, вот таких вот скорбей, связанных с жарой, связанных с таким вот теплым климатом. 14 серпня в народе называют первым спасом, а найчастейшим аковием. У цей день люди звикли готувати и освячувати у церкви а різноманітні страви из ма. Маком. Хоча мак до свята жодного відношення не має. За церковним уставом цього дня прийнято освячувати різні благовонні трави та воду. В цей день ми згадуємо пам'ять То есть это це єврейська сім'я, яка жила ще до Рождества Христова, її фамілія в Славянської транскрипції на несколько. ну с как бы похоже на вот там слово маг и так дальше да но абсолютно ничего общего с маком не имеет это было семь сыновей мама и престарелый учитель которого звали Елиазар, маму звали Соломония они не принесли жертву идолам вот и исповедовали веру в единого Бога Я ще раз почерпню табила, що до прихода на землю Христа, но церква їх вспоминають як таких от в'ятхазаветних мученіків. 19 серпня християни відзначають свято преображення Господнього. У народі це свято називають часто яблучним спасом, і люди несуть до церкви яблука та їжу з яблуками. Хоча їжа не головне, у Греції, наприклад, освячують взагалі виноград. Свято насамперед має величезне релігійне значення. На самом деле этот праздник установлен как память о том, что Господь преобразился по преданию церковному на горе Фавор, то есть он, э, что значит преобразился, он изменил свой вид, он показал своим ученикам, апостолам, а вместе с апостолами и всем нам свою божественную природу. Евангелие говорит о том, что лицо Господа стало как солнце и одежда его стали белы, как свет. Возле Него находились в тот момент ветхозаветные пророки Моисей и Илья, и апостолы слышали голос, который исходил из облака над Фавором. Кстати говоря, вот очень интересно, что каждый год в этот день действительно на Фаворе бывает облако среди ясного неба. Вот появляется облако, это уже не, не, ну, не один год, да, не одно десятилетие, не одно столетие, но так вот бывает, ниоткуда не ниоткуда возьмись, появляется одно небольшое облачко, которое в этот день вот как бы над фавором находится. Так вот, из облака был слышен голос, который свидетельство о том, что Христос есть Сын Божий, и Его нужно нам слушать, к Нему нужно прислушиваться, вот, и о Нем благоволение Божие, да, то есть благоволение Бога Отца. А после свята Успения Пресвятой Богородицы 29 серпня христиане відзначатимуть память у Бруса, або нерукотворного изображения Спасителя. Есть достоверное церковное предание, о том, что еще во время земной жизни нашего Спасителя к Господу пришла делегация от Эдесского царя Авгария. Вот, этот человек болел проказой, это страшная, неизлечимая болезнь. И вот Господь по преданию попросил, чтобы, ну, делегация просила, чтобы Господь исцелил их, скажем так, монарха. И Господь попросил, чтобы ему, чтобы ему дали умыться, умыть лицо. И, взяв белое, белое полотенце, убрус, можно так сказать, он вытер свое лицо этим полотенцем, и на полотенце осталось как бы отпечаток лика Спасителя. Это для нас, для православных людей, является вот, скажем, таким первым или прототипом иконы. Причем эта икона называется спас нерукотворный. Когда посланники пришли к царю Авгарию, и он, скажем так, преклонился к этой святыне, он исцелился, и вот с этого времени мы празднуем память нерукотворного образа спасителя или еще Бруса. У церкві наголошують, що освятити зібраний власними руками урожай це добре, але не можна лише зовнішнім підміняти зміст свята. Справжня радість не у матеріальному, а в духовному. У ці свята люди мають більше думати про власну душу, відвідувати храм, молитися за себе та за своїх ближніх, пізнавати щось нове. Я хотів би пользуясь случаем еще еще раз поздравить наших дорогих телезрителей Александрицев с праздниками. Мне очень хотелось бы, чтобы мы с вами действительно соединены были молитвой, соединены были стремлением улучшить нашу жизнь земную и духовную, и дай Бог, чтобы милосердный Господь укреплял нас всех в этом и даровал бы нам мир, стабильность, любовь, все прощения и, конечно, свою вот великую благодать.